где-то приметил табушок с той стороны дамбы. Не знаю, получится он или нет. Так, ну примерно, примерно вот здесь. Тут, кстати, можно вечерочку отстоять в этом болоте-то. Хата чья-то, блядь, непонятная. Вот она лежит. Ух ты, блядь, нихера мягко. Опять в голову, опять насквозь, блядь. Что ты будешь делать? Хата чья-то. Фундатор, наверное, блядь. Сообрази его тут. Островок такой. О, блядь, утка сидела в камышах тут. Вот они уже пара летают. Есть трофейчик. По-моему, многовато беру. Упорок поменял этот ирбис. То ли порезче, скорость побольше. Не пойму пока. Считай, сколько осенью стреляю, один только селезень был по корпусу, а остальных у всех, блядь, голова до шеи. Вот так-то оно и хорошо, мясо целое. Сейчас маленько еще подстемнеет. Туда он под кустик встану. Вот он летит. Вот он, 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 вот он. Давай поворачивай.
кукуха старая, блядь. Тяжело. Вроде там что-то пытается дрыгнется просто. Вот они заходят. Что ты, блядь? Ха-ха. Четыре раза и ни одной, блядь. Ух. Макушки надо сломить, блядь. В следующий раз будет лучше. Вот когда двойка однерка налетает, когда, блядь, табун мельтешит, по сторонам не понять ни хера. О! Шмяк. Его, по-моему, там присосало нахуй. Блядь, ну все, пошло, у меня только вот налевка, блядь. Вот он. Мимо. Нормально сегодня получилось. Вечерочка нормальненькая. Еще бы вот камеру хорошую, чтобы, блядь, снимала бы вечером более-менее. Еще два патрона где-то. Нулевки. Сожгу сейчас. Все налетят. И пойду щипать.